Шабаш, значит? Шабаш. Впервой, что ли? А экскаваторы работают? А что машинистам-то? Они не размокают. Сделаю пока мисс одну ходку, а там посмотрим. А чего смотреть-то? Ты едешь со мной, нет? Я машине своей не губитель. И себе тоже не губитель. И тебе не советую. Часом не сдурел? Не замечаю. А дождик ты замечаешь? И дождик не замечаю. Рекорд ставишь? А, индивидуальный. А что тебе Мацуев запоет? Арию Хозе из оперы Пюссе. А что ты ему, Витя? Не знаю. Не придумал. Наверное, тишину. Давай, доказывай. Только гляди, не вывезешь, разгружайся где-нибудь подальше. Ага. Э! Мотор не отключать? Не отключай пока, я еще вернусь. Так-то лучше. Так теперь. Ну как? 33. Что 33? А что, ну как? Как работенка, спрашиваю. Ничего не пыльная. Скаты в порядке, клапана не стучат, нигде не заедает. Пивка не выпьешь? Не хочу. Так бы у нас веселее разговор пошел. Мне и так весело. Понятно. Ну а как встречали, не понравилось? Понравилось. Это не ты ли свистел? Нет, я такие штуки не уважаю. Как бы знал, я бы сам ему по физике свистнул. Ну, это и я бы смог. Понятно, смелый парень. Только, понимаешь, одно непонятно.
Что ж ты, черт с рогами, делаешь? Зачем ты нам всем в морду плюешь? Что ж ты думаешь, один только все можешь, а другие в коленках слабы? Просто наш яс не потянет. Хоть ты ляж под него. Может быть, и рады бы были лечь, да он все равно не потянет. Сочувствую вам, да помочь не могу. Ну, а ежели бы я за твой яс сел, может, он тогда потянул бы? Еще чего. Ты уж свой как-нибудь доламывай. И вообще, Витенька, помощи у тебя никто не просит. А просит, чтоб ты жлобом не был, который за трешку выпендривается. Приходишь к вам с единым стремлением в мыслях быка съесть, а похлебаешь кулешку вашего кашки пшеникой то да сё, алис гудке махт, или по-русски боль не желается. Я свои ходки делаю, чужого мне не припишут. Ты думаешь, много толку от твоих вазов? Только зря эскаватор энергию жгёт. Ну, а про то не моей голове думать. Я не геройством занимаюсь. Просто я понимаю, что на твои гарантированные рублики не согласен. Что ж ты раньше об этом не сказал, чудак? Мы бы тряхнули мошной, насобирали бы тебе. А то давай кепочку, пройдуся. Хорошего не делаешь. Гляди, ведь я учти. Гляжу сам, гляди.